И в послушании этому откровению мы передадим сегодня слово об освящении. И текст, который Господь показал нам, это текст Иакова, 1 глава, с 13 по 14 стихи. «В искушении не говори, Бог меня искушает, потому что Бог не искушается злом и сам не искушает никого, но каждый искушается, увлекаясь и обольщаясь собственной pохотью». Аминь. И текст, который мы прочитали с вами, говорит о слабости человека. E toda vez que o homem deixa a direção do Espírito Santo e entra nessa fragilidade, ele tem consequências. Каждый раз, когда Господь оставляет руководство, когда человек оставляет руководство Господа, он входит вот в эту слабость и имеет последствия от этого. Tiago chega a comparar o homem com uma planta, rastinha, Иак, не так? да, именно так. Да, и Иаков, когда пишет это послание, человека сравнивает как растение. Então, essa planta, essa erva é frágil. Ela nasce de manhã e vem o sol sobre ela e ela seca. Да, то есть он говорит там о траве, что трава, которая рождается рано утром, но потом выходит солнце, и оно уже засыхает потом. Mostrando justamente a nossa fragilidade, dizendo como o homem é fraco. Показывая наши слабости, то, как человек слаб. Então fica claro para todos nós a nossa que a nossa natureza humana é limitada. И для нас становится очень ясным, что наша человеческая природа, она ограничена. Ela, nós como humanos, nós falhamos. Как люди мы ошибаемся. E é por isso que nós somos tão dependentes da ação do Espírito Santo na nossa vida. И поэтому мы являемся настолько зависимыми от действия Духа Святого в жизни нашей. Muito bem. Mas Deus tem um projeto para levar o homem à eternidade. И у Бога есть только один проект, чтобы привести его в вечность. E há uma diferença muito grande entre o propósito do projeto de Deus e a fraqueza humana. И есть большая разница между предложенным Божьим проектом, который Господь предлагает, и вот этой слабостью человека. Porque eu gostaria de chamar a atenção dos irmãos que não basta ser realmente. O homem não é só fraco, ele ainda, além de ser fraco, ele ainda usa a razão. И человек, помимо того, что он еще слаб, он еще использует разум свой, привык ходить с разумом. E toda vez que ele entra na razão, ele sai do projeto de Deus. И каждый раз, когда он начинает ходить по разуму своему, он выходит из Божьего проекта. Nós sempre trazemos aqui nestes cultos de São Marcão este alerta a respeito da razão. И всегда на служениях с Самаркандом мы привносим вот такое предупреждение в отношении разума. Porque a razão humana, ela acomoda todos os tipos de argumentos. Потому что в разуме человека соединяются разного вида аргументы, мысли, какие-то философии. E por isso, muitas vezes, o homem fica confundido e ele não consegue entender bem o que é santificação. И из-за этого человек, он такой в замешательстве находится, и поэтому не может хорошо понять, что такое освящение. E porque ele não entende santificação, ele acaba entrando no pecado. И так как он не понимает освящение, он начинает согрешать, начинает жить во грехе. Meus irmãos, o homem, quando entra no pecado, ele fica com a mente perturbada, confusa. Когда человек начинает согрешать жизнь этой жизнью, его разум, он в замешательстве находится, в É por конфузе. isso que há um texto muito importante
que está no Evangelho de João, no capítulo 14, verso 1. И поэтому для нас есть очень важный текст, который находится в Евангелии от Иоанна, 14, стих 1, O Senhor Jesus diz à sua igreja: não se turbe o vosso coração. где Иисус говорит своей церкви: «Да не смущается сердце ваше». Por que ele faz esse alerta à igreja? Почему Он такое предупреждение делает церкви? Porque ele sabia que a igreja fiel passaria por muitas provas e lutas. Потому что Он знал, что верная церковь будет проходить через много испытаний и борьбы много, сражений. Mas ele não queria que a igreja dele fosse igual ao mundo, Но Иисус не хотел, чтобы церковь была как мир, porque o mundo que nós vivemos hoje é um mundo que está perturbado, está confuso. потому что мир, который вокруг нас сегодня, он живет в этом конфузе, в этом смущении, Mas, смешательстве. mas a igreja do Senhor não. A igreja do Senhor está firme no projeto de Deus. Но Церковь Божья нет, она тверда и верна Божьему проекту из вечности. E eu sabia que quando o pecado entrasse, ele ia deixar o homem perturbado, confuso. И также Господь знает, что когда входит грех, то грех приносит вот это смущение, вот это замешательство в жизнь человека. E os irmãos sabem onde que está a solução para essa vida? И знаете, где находится решение для этой жизни, в этой ситуации? A solução está nessa palavra que nós lemos. O Senhor diz assim: na casa de meu pai há muitas moradas. А, мы прочитаем это решение в этом тексте. Господь говорит: в доме отца моего обителей много. Então, a nossa salvação em santificação é chegar na casa do Pai. То есть наше спасение в освящении означает то, что мы приходим в обитель или в дом Отца. Mas por que isso é tão importante neste culto? И почему это важно сейчас на этом служении? Porque o Senhor sabe que o coração do homem se perturba quando ele está em pecado. Потому что Господь знает, что сердце человека, оно находится в смущении, в замешательстве, когда есть грех. Ele se afasta completamente da presença de Deus. В этой ситуации человек полностью выходит из Божьего присутствия. E o Espírito Santo não opera mais na И vida Дух, dele. и Дух Святой больше не действует в его жизни. Então, meus irmãos, é preciso manter a nossa santificação mesmo nos dias de hoje. Поэтому очень важно хранить нашу святость до сего, каждый день, в том числе сегодня. Por isso que o Senhor nos chamou a atenção na última reunião para essa necessidade de santificação. Поэтому на последнем собрании Господь, Он обратил внимание на эту нужду быть в освящении. Mas o texto que nós lemos da carta de Tiago diz que cada um de nós é tentado pela sua própria tendência ou inclinação. Но текст, который мы с вами прочитали из Иакова, говорит о том, что каждый из нас, он искушается собственной вот этой похотью, да, которая находится. As nossas lutas, elas não vêm do Senhor, elas vêm de nós mesmos. Наши вот эти искушения или испытания, переживания, они не приходят от Бога, да, они от нас самих приходят. Eu não quero me estender muito aqui nessa palavra, mas eu me lembro de uma visão que o Senhor deu há muitos anos atrás. И я вспомнил одно видение, которое Господь дал очень много лет назад. O Senhor mostrava que no início da obra nós estávamos dentro de um ringue de boxe. Sabe, Padre, um ringue de Мгм, boxe? мгм. Sim. Спорчи. Uhum. Господь показал видение, что мы находимся на ринге бокс, где бокс происходит. Sim, e nós lutávamos, cada um de nós lutávamos consigo mesmo. Era como se eu estivesse lutando comigo mesmo no ringue. Мгм. И было показано, что каждый из нас сражался на этом ринге в боксе, да, с самим собой. То есть сам противник был сам человек, сам с собой сражался.
e era muito difícil de vencer aquela luta. И было очень трудно победить вот в этом сражении, в этом боксе. E o Senhor deu uma relação dizendo: a vossa grande luta será convosco mesmo. И Господь дал откровение и сказал, что ваше наибольшее сражение это с вами самими. E nós entendemos naquele dia, meus irmãos, que lutar conosco, com o nosso eu, com a nossa razão, com o nosso coração, ia ser muito difícil. И мы поняли в тот момент, что сражаться с нашим собственным «я», с нашим плотью, с нашим сердцем — это наиболее очень сложно, очень сложно. É preciso deixar o Senhor nos vencer completamente, o Espírito Santo nos vencer completamente. И здесь нам нужно только позволить Духу Святому, чтобы победа эта произошла полностью, полная была победа. E na verdade, a Bíblia mostra que homens de Deus tiveram sérios problemas И в Библии мы с вами читаем Божьи люди, но которые имели много, серию проблем, quando eles se deixaram levar pela razão e pelas tendências pessoais. когда они начинали быть ведомыми своим разумом, да, своей природой человеческой. Saul, por exemplo, foi ungido rei, Например, Саул, он был помазанным царем, mas ele achou que aquela bênção da unção que ele tinha recebido, ele podia fazer o que ele quisesse com a bênção. но он решил, что то благословение помазания, которое было на нем, он может делать с ним все, что захочет. E isso não é verdade. Но это неправда. A bênção que o Senhor nos deu é para a vida eterna, não é para nós fazermos qualquer coisa. Благословение, которое Бог нам дал, оно для вечной жизни, а не для того, чтобы делать что A- угодно. Até o rei Davi, quando se deixou levar pela razão, se desviou do caminho. Даже царь Давид, когда позволил быть ведомым разумом, сошел с этого пути. Há um texto da palavra do Senhor que está em Provérbios, capítulo 14, verso 12. Есть текст, который находится в притчах 14:12. Eu não sei se em russo tem o mesmo sentido que aqui em português, Я точно не уверен, похожий ли смысл такой же, как у нас в португальском. mas na Bíblia, aqui na nossa Bíblia diz assim: há caminho que ao homem parece direito, mas o fim deles são caminhos de morte. И, ну, русу mesmo, просто. Pode ler para ele. Давайте прочитаем тогда. Да, такой же и у нас текст здесь будет на русском. Есть пути, которые кажутся человеку прямыми, но конец их путь к смерти. Os irmãos estão entendendo muito bem, não é verdade? И вы очень хорошо понимаете этот текст, о чем говорится здесь. Permanecer no caminho é uma ação do Espírito Santo sobre a nossa vida. То есть остаться на пути — это действие Духа Святого. Por isso, nesse momento final da igreja, nós precisamos estar sensíveis ao Espírito Santo. Ну, и поэтому в эти последние времена нам нужно быть очень чувствительными к Духу Святому. Ouvir a voz do Senhor para aquilo que Ele está falando. Слышать голос Господа в том, что Он говорит нам, хочет сказать нам. Porque é a voz do Senhor que vai nos dizer aquilo que é preciso ser santificado. Потому что в этом голосе Господь скажет то, что должно быть освящаемо в нашей жизни, что освящено должно быть. E de fato, irmãos, nós temos muitos obstáculos no caminho. И, конечно же, на этом пути у нас есть много обстоятельств, каких-то трудностей. Cada um de nós tem vários problemas que precisam ser vencidos no Senhor. Каждый из нас имеет какие-то определенные проблемы, которые необходимо победить в Господе. Sem exceção, todos nós, eu e todos os irmãos, nós precisamos estar em santificação. Без исключения, все братья и сестры, здесь я, все вы, братья и сестры, всем нам нужно быть в освящении.
Mas a santificação não quer dizer o tipo de roupa que eu vou usar, o tipo de cabelo que eu vou usar, não. Santificação é um governo do Espírito Santo. Но освящение это не то, что какая-то одежда специфическая я ношу или прическа у меня. Нет. Освящение это послушание Духу Святому. Somente com esse governo sobre a minha vida é que eu vou conseguir chegar ao céu. Только когда есть это управление в жизни моей, я смогу с этим управлением дойти до неба. Eu vou terminar aqui essa breve palavra falando para os irmãos de um texto que está no livro de Salmo, И в, Salmos заверш- 18:37. И в завершении этого слова я еще хочу зачитать один текст, который находится в Псалме а, 18, 18:37. em russo, esse 17, pastor, 38. Também, ok. 17:38, Псалом 17:38. É um texto que diz assim: Persegui meus inimigos e os alcancei, não voltei senão depois de os ter destruídos. É isso, Padre? Аминь, аминь, Иисус. Pode ler. Давайте прочитаем. «Я преследую врагов моих и настигаю их, и не возвращаюсь, доколе не истреблю их». Аминь. Amém. Vejam só, irmãos, vou terminar. Que Аминь. conselho glorioso que a palavra está deixando para nós aqui. Смотрите, какой чудесный совет через это слово Господь дает нам сегодня. Persegui meus inimigos e os alcancei. То есть я преследую врагов моих и достигаю их. Isso quer dizer que eu preciso identificar aquilo que me tira da comunhão. То есть это значит, что мне нужно определить, что меня удаляет из общения с Господом. Porque aquilo que me tira a comunhão com o Senhor, esse é meu inimigo. Потому что то, что меня убирает из общения, это и есть мой враг. E a Bíblia diz assim: eu os alcancei e não voltei enquanto não venci a luta. И Библия говорит, что я их достигаю и не возвращаюсь, пока не истреблю, не будет победа Então, над ними. então, neste momento agora do arrebatamento, nós precisamos identificar aquilo que nos tira a comunhão e И в этот, tratar o assunto seriamente. то есть в этот момент перед восхищением нам нужно определить врагов, которые нас выводят из общения, и заниматься этим вопросом, разбираться с этим вопросом. E vencer as nossas lutas pessoais. И побеждать в наших вот этих личных сражениях. Não voltar sem vencer, não desistir de resolver o assunto. Не возвращаюсь, пока не истреблю их, не оставляю этого вопроса, да, пока не будет все решено. Às vezes, para vencer um desses nossos inimigos, nós precisamos de jejuar. Иногда, чтобы победить какого-то из врагов таких, нам нужно поститься. Às vezes, jejuamos até às 9 da manhã. Иногда мы молимся, постимся, например, до 9 утра, да, с 0 до 9. Não foi suficiente, então jejuamos até o meio-dia. И на этого поста может быть недостаточно, мы тогда постимся до 12 дня. Não foi suficiente, então temos que fazer um jejum maior ainda. И этого тоже может быть недостаточно, и мы тогда делаем больше пост. Às vezes é preciso jejuar e orar ao mesmo tempo, passar um período de oração. Иногда нужно поститься и молиться одновременно, то есть провести время молитвы также в посте. Ou então colocar diante do Senhor um período de madrugada, buscar o Senhor pela madrugada. Или совершить период поиска Господа в молитве перед рассветом, Até resolver o assunto definitivamente. до того момента, пока этот вопрос полностью не будет решен. Precisamos destruir esses nossos inimigos no Senhor. То есть мы должны разрушить, победить этих врагов, будучи в Господе. Porque só o Senhor pode nos ajudar a vencer as nossas dificuldades. Потому что только Господь может помочь нам побеждать в этих наших трудностях. Nós mesmos, com a nossa razão,
Com a nossa maneira de pensar, nós não vamos vencer. Мы с нашей манерой размышлять, с нашим разумом не можем победить это. Só o Senhor que pode nos ajudar. Только Господь может помочь нам в этом. Eu termino aqui deixando só mais um texto da palavra do Senhor. И завершая, я еще один хотел бы текст из Библии прочитать с вами. Pablo está em Jeremias 3:11. Иеремия 3:11. 3:11. Ага, Иеремия 3:11. Em português diz assim: Porque o Senhor resgatou a Jacó e o livrou das mãos do que era mais forte do que ele. Vê se é isso que diz em russo. 3:11 Uhum. Jeremias. Vê se isso está na sua Bíblia. De novo, por favor, pastor. Porque o Senhor resgatou a Jacó e o livrou das mãos do que era mais forte do que ele. А, а, Não? 3:11. Não. Não é isso não? Jeremias 3:11. Uhum. Não é esse? Não é esse, pastor. Eu vou procurar depois para os irmãos. И мы потом попозже Mas o, найдем, te... куда это. Mas o importante é que o texto diz isso, traduz para eles, Padre. Мгм. Porque o Senhor resgatou a Jacó И там в тексте написано, потому что Господь, Он избавил Иакова e o livrou das mãos do que era mais forte do que ele. и избавил его из рук тех, которые более сильные, чем он. Porque tem coisas que são mais fortes do que nós. Потому что есть такие вещи, которые более сильны, чем мы сами. Nós queremos sinceramente nos livrar delas, mas nós não conseguimos. И мы хотим как бы искренне освободиться, избавиться от них, но не можем. Então nós precisamos do Senhor para nos ajudar a vencer. Поэтому нам нужен Господь для помощи, чтобы победить. É por isso que nós precisamos vencer. И поэтому нам нужно побеждать. Exatamente. Então, neste culto, nós vamos pedir ao Senhor, no final deste culto, alguém está dizendo aqui que é Jeremias 31:11. Veja se é 31, isso. 11. Veja se Ага, é isso. 31, 11, да. 30, и братья, Иеремия 31:11. Muito obrigado pela ajuda. Podemos ler agora em russo, pastor. Pode ler. Давайте прочитаем, да, вот этот текст. «Ибо искупит Господь Иакова и избавит его от руки того, кто был сильнее его». Аминь. Os irmãos estão vendo? Tem coisas que são mais fortes do que nós. Вы видите, что есть вещи, которые сильнее, чем мы. Por isso, nós precisamos do Senhor para nos ajudar nessa santificação diária. Поэтому нам нужно Господь для помощи, чтобы постоянно каждый день быть в освящении. Porque quando Ele está operando, nós conseguimos nos livrar daquilo que é mais forte do que nós. Потому что когда Он действует, Он может нас избавить от того, что сильнее нас. Assim, se o pastor Zafar permitir, nós gostaríamos de orar com toda a igreja de São Marcão hoje, И если пастор Зафар позволит, мы хотели бы помолиться со всей церковью Самарканда сегодня, сейчас, para que o Senhor nos ajude a destruir esses nossos inimigos. чтобы Господь помог нам победить, разрушить всех этих врагов наших. Deus nos abençoe. Deus abençoe a cada família aqui representada. Да благословит Господь всех и каждую семью, кто здесь находится. Paz do Senhor Jesus. Мир Да, Господа Иисуса. конечно, аминь. Было бы очень хорошо. Sim, será muito bom essa oração. Fazer. Algum dom, Ricardo? Sim, eu tive uma visão. Было видение. Eu via quando as crianças, no início do culto, quando as crianças estavam cantando louvores, um capacete descia da eternidade e vestia com muita precisão as nossas cabeças, de todos nós que estamos no culto. Когда детки, они пели хвалу, в это время
из вечности спустились такие шлемы, и они, ну, как бы каждому из нас, кто находился, был дан шлем вот сверху, с неба. Era um capacete moderno, leve, ele era leve, encaixava na cabeça e era muito leve e muito resistente, muito resistente. И этот такой был очень, шлем очень был такой современный, он был легкий, да, и он очень был прочный. E esse capacete é interessante que ele também cobria os nossos ouvidos, de todos Также nós, todos. было показано, что также этот шлем, он закрывал наши уши. E as setas que vinham, as setas não atingiam o nosso ouvido nem a nossa cabeça. И потом стрелы, которые летели, они не могли как бы достигнуть или попасть в наши головы или в наши уши. Também sons que vinham de fora, sons que vinham para perturbar, também não penetravam nos nossos ouvidos. Также были попытки каких-то звуков снаружи, чтобы нас смутить как-то, что-то сделать, смущение, но эти звуки также не могли достигать этой цели из-за этих шлемов. E trazia uma grande paz para os nossos corações. Foi a visão, pastor. И это в итоге приносило большой мир в наши сердца. A palavra nos ensina a estar com o nosso firmes, com o nosso capacete da salvação. И Слово нас учит, чтобы мы надели вот этот и имели этот шлем спасения. Muitas pessoas acham que santificação é uma coisa pesada de fazer, mas não é, ela é leve. Многие люди думают, что освящение это что-то такое тяжелое, но на самом деле нет, это легкое. Ela é leve porque depende somente de comunhão com o Espírito Santo. И оно легкое, потому что оно находится или происходит в общении с Духом Святым. É simplesmente deixar o Espírito Santo conduzir a nossa vida. Это просто позволит Духу Святому вести, направлять жизнь нашу. Ele diz, vai, você vai. Vem, e você vem. Он говорит, иди, ты идешь. Он говорит, приди, и ты приходишь. É simples. Это É só просто, deixar o Espírito Santo conduzir a vida. то есть просто позволить Духу Святому направлять жизнь нашу. Mas nós vamos orar nesta hora. Vamos impor as mãos. Но мы сейчас помолимся. Vou pedir ao pastor Ricardo que ore pelos irmãos, clamando pelo sangue de Jesus. Я попрошу пастора Рикардо помолиться за братьев и сестер с возложением рук. Все пасторы, пожалуйста, тоже прострите руки в Glória a Deus. отношении народа. Senhor amado, nós clamamos a Ti pelo sangue de Jesus. Господь возлюбленный, мы взываем к Тебе о силе в крови Господа Иисуса. Meidai se canta la meide rai sodrias. Lá sobre ela, mais sobre rei. Meus filhos, filhos amados, vos digo agora uma palavra. Мои дети возлюбленные, я хочу сейчас вам сказать слово. Sobre que ila masuri rei. Eu mesmo estou gravando essa palavra nos vossos corações. Я сам записываю это слово на ваших сердцах. Nai suri la masuri rei. O momento é de vigilância e eu zelo pela minha igreja. Это момент бодрствования и заботы о моей церкви. Bricanda la suri la masi rei. Continuem, perseverem em buscar a minha face. Продолжайте и пребудьте в том, чтобы искать лица моего. Shodri kisa la hasuri la mai. E nada poderá abalar a vossa fé. И nичего не сможет повредить вашей вере. Eu la hashi la masuri rei. A ti, minha serva, eu falo nesta hora. Eu ouvi a tua oração e o teu choro foi colhido. И тебе, моя дочь, я сейчас говорю, я увидел твои слезы и услышал твою молитву. Deixa la masuri rei. Não desista, não deixe de orar pela sua família e pela sua casa. Продолжай молиться за свой дом и за свою семью. Te la hashildri la masuri hasi. Porque eu já estou operando com a minha mão de poder. Потому что я уже действую своей рукою, силой. Ereshuri la masuna hasi. Eu aceito o vosso culto, eu aceito a vossa adoração e o vosso louvor.
Я принимаю ваше служение, ваше поклонение, вашу хвалу. Kandre malahasuri Ela lamai. Shudamei, se de canta Lamahá. Aleluia. Deus. Glória a Jesus. Amém. Aleluia. Vamos orar. Помолимся. Senhor nosso Deus, nós glorificamos o teu nome Господь наш Бог, мы прославляем Твое имя pela tua presença gloriosa no nosso meio. за Твое славное присутствие среди нас. Pedimos que a tua mão poderosa esteja estendida sobre a igreja de Samarcanda, Просим, чтобы Твоя могущественная рука была простерта над церковью Самарканда, para dar a cada um dos teus servos plena comunhão com teu Espírito, чтобы дать каждому из слуг Твоих полноту общения Святого Духа, preparando a tua igreja para aquele grande dia que se aproxima. подготавливая церковь к этому великому дню, который приближается. Abençoe os pastores, suas famílias, suas igrejas. Благослови пасторов, их семьи и их церкви. E te pedimos, fica conosco, И мы просим Тебя, будь с нами, Господь, porque nós todos necessitamos da tua presença. потому что мы все нуждаемся в Твоем присутствии. Em teu nome também queremos dizer que a graça maravilhosa do Senhor Jesus, И во имя Твое хотим сказать, что чудесная благодать нашего Господа Иисуса, o amor de Deus, nosso poderoso Pai, любовь нашего могущественного Бога Отца e a doce comunhão do Espírito Santo и сладкое утешение Духа Святого esteja com os irmãos todos os dias, да пребудет со всеми братьями и сестрами каждый день até a volta gloriosa do Senhor Jesus. Amém. и до славного возвращения Господа Иисуса. Аминь. Amém.